Вы убираете за своим котом лоток? Тогда мы идем к вам. Kitty Box – это лоток и наполнитель 2 в одном. И он не требует ухода целый месяц. Ни подсыпок опилок, ни замены лотка, ни запаха, ничего. Разве что твердые отходы нужно будет убирать. И это как минимум в 2-3 раза сокращает заботы и уход о кошачьем туалете. В Kitty Box 2 вида природного наполнителя. Сверху цеолит убивает микробы, высыхает за 5 секунд, а внизу древесный для впитывания и запирания запаха. Целый месяц держишь лоток, а потом меняешь на новый.